Чихин, он ушел. Но он обещал вернуться. Я ему сказал, что белка здесь? Сказал. Но тут такой момент, гражданин начальник. Побыть ему одному нужно. Очень трогательный момент, гражданин начальник. Все же это не то. Не то что-то тут. Вот он идет. Этот? Хоть неказистый. Ты что, у нас вроде лучше был. Ну, второй после лучшего. Митяй! Чтоб я сдох! Женя! Лопата! Здорово, Митяй! Здорово, командир! Слушай, а говорили, ты в тюрьме сидишь? Кто я? Да ты что? Чего? Светлана Борисовна, Митяй. Очень приятно. Слушай, дядь, нам очень нужна твоя помощь. Ты, кстати, билет свой не пропил? Побежишь, но командир, ты что там? Может, все-таки чайку? Да уж обедать пора.